Меня зовут Ерхамов Ильнур, и с вами проект «Татары мира». Продолжаем разбираться с историей ликвидации Уфимской губернии, которая была осуществлена 100 лет тому назад. Как известно, Уфимская губерния делилась на несколько уездов. Мензелинский, Бирский, Белебеевский, Уфимский, Стерлитамакский и Златоустовские уезды. В ходе процесса ликвидации Мензелинский уезд вошел в состав Татарстана. Однако такие уезды, как Бирский, Белебеевский, Уфимский и Стерлитамакский уезды, были присоединены к Башкортостану Ахмедзаки Валиди. Почему так получилось? Ведь в Уфимской губернии на протяжении нескольких столетий проживали татары. Земли Уфимской губернии по праву можно назвать территорией одного из крупнейших этнических ядер татарской нации. Да-да, территории вокруг Акидель-Улуса, территории современных северо-западных районов Башкортостана подарили и продолжают дарить татарскому народу политиков, руководителей Татарстана, историков, журналистов, ученых, писателей, поэтов, певцов, представителей интеллигенции и так далее. В этих районах родной язык безоговорочно татарский. То, что Бирские и Белебеевские уезды вошли в состав Башкортостана, это фактически задокументированное, то есть оставившее свой след на официальных государственных документах историческая несправедливость. Вот перед вами официальный текст. Декрет об образовании ТАССР Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета Советов. Этот документ официально был подписан председателем Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета Михаилом Ивановичем Калининым, председателем Совета народных комиссаров Владимиром Ульяновым Лениным и секретарем Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета Юникидзе 27 мая 1920 года. Именно в этот день и отмечается рождение Советской Татарии, ну или Красного Татарстана. Именно в этом документе в примечании записано. Читаем. Вопрос о включении в состав Татарской Социалистической Советской Республики Белебеевского и Бирского уездов Уфимской губернии оставить открытым впредь до волеизъявления трудящегося населения этих уездов. Какова судьба этого самого волеизъявления трудящихся населения Бирского и Белебеевского уездов? Они вообще хоть как-нибудь выражали свое отношение, свою позицию по вопросу, к кому именно они хотят присоединиться? К Татарстану или Валидовскому Башкортостану? А предпринимали ли представители Татарстана какие-нибудь действия, чтобы отстоять эти территории, Бирские и Белебеевские уезды, чтобы эти территории вошли в ТАССР? И какова их роль во всей этой большой истории ликвидации Уфимской губернии, в нарушении положения декрета об образовании Татарстана, в присоединении Бирского и Белебеевского уездов к Башкортостану? Попытку ответить на эти вопросы осуществил еще в 90-х годах прошлого века американский историк Дэниел Шефер, профессор Бельмонтского университета. Свои выводы и логику происходивших событий вокруг темы по Бирскому и Белебеевскому уездам Шефер подкрепляет ссылками на архивные документы. Так что, если кто-то не согласен с его рассуждениями и выводами, то ему стоит пройти весь тот поисковый путь в архивах и представить документы и свидетельства, доказывающие другую позицию, ну или разоблачающие заблуждения этого американского историка. Ну а я вам хочу представить взгляд на тему по невхождению Бирско-Бельбейского уезда в Татарстан на основе статьи Шефера, которая называется «Возникновение границы между Татарстаном и Башкортостаном в 1920-1922 годах». Итак, отматываем события на 100 лет назад. 27 мая 1920 года принимается декрет об образовании ТАССР. Закивалидовский Башкортостан провозглашен 15 ноября 1917 года, то есть на первые числа лета 1920 года на карте Поволжья уже был Башкортостан, только-только зародился Татарстан, и все еще существует Уфимская губерния, которая состояла из Мензелинского, Белебеевского, Бирского, Златоустовского, Стерлитамакского уездов. Почти через 2 года после издания декрета об образовании Татарстана, то есть
14 июня 1922 года издается декрет об упразднении Уфимской губернии, то есть судьба Бирского и Белебейского уездов решилась в течение 2 лет. Что же происходило все это время? Итак, 1920 год. Советское политбюро образовало комиссию для подготовки создания Татарской республики. Проще говоря, карту Татарстана должен был нарисовать татарский коммунист-этнограф Галимжан Шараф. Западные, северные и южные границы республики были проведены с особым тщанием, чтобы исключить марийские и чувашские волости, добавив как можно больше татарских деревень. Основу республики должна была составить Казанская губерния с вычетом ее западных территорий, населенных чувашами и марийцами. К ней были добавлены соседние местности Самарской, Симбирской и Вятской губерний со значительным татарским населением. В начале своей работы комиссия, возглавляемая Галимжаном Шарафом, уважительно отнеслась к районам с преобладанием русского населения, включив в республику город Елабугу и ее округу. Эти земли образовали узкую полоску, глубоко вклинивавшуюся в Татарстан с севера. Однако такой вариант карты Татарстана был отклонен. Отмечу, что эта же самая комиссия Галимжана Шарафа включила в состав Татарстана территории вплоть до Валидовского Башкортостана. В этот проект территории вошли Мензелинский, Белебеевский, Бирский, Уфимский, Стерлитамакский уезды. И все это в составе Татарстана. И все это Галимжан Шараф. Член комиссии Исмаил Каримович Фирдевс подсчитал, что население такого нарисованного Татарстана составило бы 4 878 927 человек. Из них 38%, то есть 1 878 865 были бы татарами, 778 186 были бы башкирами, а 1 760 000 были бы русскими. Площадь такой татарской республики составляла бы 140 000 квадратных километров. Для сравнения, сегодня площадь Татарстана 68 квадратных километров. Однако в конце января 1920 года такой проект карты Татарстана был отменен в высоких большевистских кабинетах. Возможно, это уфимские большевики, среди которых, например, был Галимжан Ибрагимов, писали письма возмущения в Москву относительно такого проекта Большого Татарстана Галимжана Шарафа. 22 марта 1920 года, то есть почти за 2 месяца до подписания декрета об образовании Татарстана, Ленин принимает у себя делегацию татарских коммунистов, а именно Мирсаид Султан Галиев, Сахибгарей Саид Галиев и Бурхан Мансуров. Потом сам Саид Галиев в 1925 году, через 5 лет, напишет в своих воспоминаниях, что все татаро-коммунисты пытались убедить Ленина включить так называемых «башкир» в кавычках, проживавших вне Малой Башкирии Закивалиди, в состав Татарстана. Мол, они ничем не отличаются от других татар. Однако им не удалось переубедить Ленина. В общем, в итоге комиссия во главе со Сталиным разработала новый проект декрета о Татарской республике, который был утвержден 15 мая, а одобрение получил как раз 27 мая 1920 года. Мы чуть раньше его как раз и зачитывали. Согласно этому документу, Уфа и Уфимский уезд лишались хоть каких-то перспектив, шансов войти в состав Татарстана. Мензелинский уезд входил в состав Татарстана определенно, категорично. И вот по Бирскому и Белебейскому уезду должен был быть проведен референдум. Однако в документе вообще никак не был обозначен, кем должен быть проведен референдум, как должен был быть проведен этот референдум. Есть архивные данные, которые сообщают, что представители Белебейского уезда побывали в Москве и от имени татаро-башкирских трудящихся попросили включить их земли в состав Татарской республики. Саид Галиев в своих мемуарах сообщает, что видел в Москве в мае 1920 года представителей Бирского и Белебейского уездов, которые просились в состав Татарской республики. Саид Галиев и Султан Галиев в мае 1920 года были приглашены в Центральный комитет, где сообщили, что организации в Бирском и Белебейском уездах выразили желание присоединиться к Татарской республике, и поэтому это нужно сделать немедленно. Ну,
то есть присоединить эти уезды к Татарстану. Татарская республика в августе 1920 года, то есть по прошествии 2 месяцев со дня публикации декрета о ТАССР, создала специальную комиссию, которую возглавил Галимжан Шариф. И эта комиссия неоднократно на протяжении 2 лет своей работы поднимала вопрос о передаче Бирского и Белебеевского уездов в состав Татарстана. Однако правительство Татарстана получило сопротивление от уфимских большевиков, которые пытались отбить свои уезды как от притязания Валидовского Башкортостана, так и от Татарстана. В сентябре 1920 года Уфимский губернский партийный комитет решил, что Бирский и Белебеевский уезды экономически близки к Уфе, чем к Казани. Поэтому по экономическим и административным соображениям они должны оставаться в составе Уфимской губернии. Выжидательная позиция и сопротивление уфимских властей вскоре вызвали неудовольствие у татарских руководителей. Как на это сопротивление уфимских большевиков отреагировали казанские большевики? А они их же аргумент повернули против них же. Они ответили, типа, ну хорошо, раз Бирские и Белебеевские уезды не могут жить без Уфы, ну тогда пусть в Татарстан вместе с Белебеевским, Бирским уездами войдет и Уфа с Уфимским уездом. Места в Татарстане хватит всем. В начале 1921 года глава Татарской республики Саид Галиев обосновывал вхождение Бирского и Белебеевского уездов их этническим составом. По его словам, в Бирском уезде проживало 633 тысячи человек, из которых 60% говорят на татарском языке, 23% это русские, а 17% это остальные тюрко-финские народы. Из 629 тысяч человек, проживавших в Белебеевском уезде, по-татарски говорят 66%, по-русски 18%, а 16% это уже другие национальности. Кстати говоря, против передачи Башкортостану Уфимской губернии был и сам лидер башкирского национального движения Ахмедзаки Валиди. И свою позицию он тоже подкреплял национальным составом Уфимской губернии, которая никак не вписывалась в его башкирский проект Башкортостана. Вот перед вами документ, в котором Ахмедзаки Валиди обозначил свою позицию по ликвидации Уфимской губернии. Читаем. Башкир в пределах Уфимского района Татарской республики всего 355 772, тогда как татары, не включая Казанской, Вятской, Симбирской губернии, составляют 1 332 379 душ. Как видите, суждения и Саид Галиева, и Ахмедзаки Валиди, их взгляд на этнический состав Уфимской губернии идентичен, одинаков. Осенью 1921 года Наркомнац, или говоря проще, тогдашнее Министерство по национальным делам, инициировало обзор населения уездов Уфимской губернии. В общем, автор этого обзора так и остался неизвестен. К сожалению, в архивных документах не упомянуто его имя. В общем, автор разглядел какие-то чаяния, каких-то башкир, которые хотят Башкортостан. При этом автор напрочь проигнорировал Тептярские и Мишарские деревни в Бирском и Белебеевском уездах. Проигнорировал настроение в этих деревнях. Так или иначе, но уже в начале 1921 года комиссия правительства РСФСР отложила вопрос по Бирскому и Белебеевскому уезду. В феврале 1921 года активизировался премьер Башкортостана Мулаян Халиков. В марте 1921 года башкирское правительство подняло вопрос перед Москвой, что желает образовать так называемую Большую Башкирию. Якобы в Уфимской губернии проживает более 1 миллиона башкир. И вообще, экономически развитые Уфа и Уфимский уезд очень нужны маленькому Башкортостану, зажатому между лесостепью и горами. Читаем телеграмму, которую в Москву направило башкирское правительство. В книге Сергея Орлова «Ликвидация Уфимской губернии» как это было? Образование Большой Башкирии в корне изменит все административные и экономические условия Башреспублики, которые получат свыше 1 миллиона башкир, в настоящее время оторванных от нее,
крупный административный центр Уфу, большую железнодорожную и водную базу, довольно цельную в промышленно-экономическом отношении территорию. Оставаясь в существующих границах с большой территориально-административной через полосицы, Баш-республика обречена на долгий культурно-экономический застой. Как насчитали этот миллион башкир? Почему не 1,5 миллиона, не 2 миллиона башкир? Об этом мы сегодня уже вряд ли узнаем и не сможем спросить Мулаяна Халикова. Но аппетит у Башкортостанской республики и у специальной комиссии Мулаяна Халикова только рос. К маю 1921 года башкирское правительство предъявляет свои претензии не только на Бирский и Белебеевский уезды, но даже на Оренбург и на Мензелинский уезд, который уже вошел в состав Татарстана. Летом 1921 года татарские большевики в Казани предприняли, пожалуй, последнюю, но очень яркую попытку закрыть вопрос по Бирскому и Белебейскому уездам, включив их в состав Татарстана. К концу лета 1921 года татарским руководителям стало ясно, что присоединение Бирского и Белебеевского уездов к Татарии находится под угрозой. Чтобы последний раз попытаться добиться своего, татарские власти в начале сентября 1921 года пригласили представителей Уфы, Бирска, Белебея и Башкирской республики в Казань на совещание по Бирско-Белебеевской проблеме. Советские власти Уфимской губернии и Малой Башкирии не приняли в нем участие, принеся свои извинения и сославшись на то, что они очень заняты и не знают мнения местного населения и вообще в данное время сосредоточены на борьбе с голодом. Несмотря на инициативу татар, все лето этот вопрос висел в воздухе. В общем, в конце сентября 1921 года Москва наконец обратила свой взор на судьбу по Бирскому и Белебейскому уездов. Комиссар по делам национальностей Иосиф Виссарионович Сталин легким росчерком пера поддержал желание башкирского правительства и передал Уфу, Уфимский и Бирский и Белебейские уезды в состав Башкортостана. И вот 14 июня 1922 года вся Уфимская губерния была включена в состав Башкирской республики. Ну, помимо Мензелинского и Златоустского уездов. В итоге казанские и уфимские татарские большевики такое решение Сталина приняли молча. Ни Саид Галиев, ни Султан Галиев, ни Галимжан Ибрагимов. Абсолютно никто публично слова поперек не сказал свершившемуся решению. Без проведения волеизъявления, без референдума в Бирском и Белебейском уездах почти вся территория Уфимской губернии была передана Башкирской республике. Чем же руководствовался Иосиф Сталин, когда фактически расчленил единое тело татарского народа, оставив ее одну часть в одной республике, а другую ее часть в другой республике? В чем же заключался тот самый принцип, которым руководствовались в Москве, когда чертили границу между Татарстаном и Башкортостаном? Институт истории имени Марджани в этом году выпустил журнал из истории и культуры народов Среднего Поволжья. В этом журнале историк Салават Мидхатович Исхаков из Института российской истории РАН в Москве опубликовал весьма занятную статью, которая называется так: «К вопросу о причинах образования Татарской АССР». Эта статья для нас ценна тем, что историк Исхаков разыскал весьма прелюбопытнейшие рассуждения ранее упоминавшегося нами татарского большевика Исмаила Каримовича Фирдевси. Итак, читаем. В конце мая 1920 года была создана Татарская АССР, которая охватывала, как известно, лишь небольшую часть татарского населения и той территории, где компактно жили татары. Это была определенная политика Кремля. Ее суть была раскрыта крымским татарским коммунистом Фирдевсом на Втором Всероссийском съезде мусульманских коммунистических организаций народов Востока, который состоялся в Москве 22 ноября 3 декабря 1919 года. Передавая свои впечатления от бесед с Лениным и Сталиным,
Он в этом съезде 27 ноября 1919 года сказал следующее. Безусловно, мы должны поддерживать национальное движение, но путем создания мелких республик. Не надо давать этому национальному движению объединиться в громадные общие территории. Не давать, чтобы это национальное движение охватывало громадную территорию, приобрело экономические ресурсы. Безусловно, мы должны создавать не крупные республики, а мелкие республики, присоединяя их к себе и не давая им возможности объединиться. И все же, выражали ли, хоть как-нибудь жители Бирского, Белебейского уездов свое мнение, свое желание, свою позицию относительно того, хотят они войти в состав Татарстана или же хотят войти в состав Башкортостана? К сожалению, эта тема очень слабо исследована историками в Татарстане. И, к сожалению, целенаправленно не изучена историками в Башкортостане. Более того, справедливым будет сказать, что в Башкортостане исследователям, историкам даже устраиваются препоны, только чтобы они не смели изучить историю несостоявшегося волеизъявления жителей Бирского и Белебеевского уездов более 100 лет тому назад. Да, следует признать, что приспешники Ахмедзаки Валиди вели свою пропаганду среди населения Уфимской губернии, разъезжали по деревням, поднимали вопрос о том, чтобы те или иные волости, села входили в башкирский Башкортостан. В сборнике документов «Национально-государственное устройство Башкортостана», собранное башкирским историком Билалом Юлдашбаевым, есть кое-какие документы по этому поводу. Оно и неудивительно. Сборник ведь публиковался после смерти маститого башкирского историка. Так или иначе, но редактуре собранные им материалы, скорее всего, подверглись. Вполне возможно, что некая форма волеизъявления жителей Бирского и Белебейского уездов, которая не нравится современным оголтелым башкирским историкам, все-таки была выявлена. Но мы постарались. Кое-какие следы татарской идентичности жителей Бирского и Белебейского уездов, их языковую идентичность, их мнение мы все-таки сумели разыскать в 4 томах сборников документов Юлдашбаева. Вот, например, документ, который называется «Воззвание большевистского политкомиссариата Первой армии», напечатанное в день ее годовщины на страницах газеты «Набат революции» 19 июля 1919 года. В Белебеевском уезде даже Третий крестьянский съезд признал татарский язык официальным, как язык большинства, согласно Конституции Советов. То есть, Дуслар Ипташляр, нет еще декрета об образовании Татарстана, а жители Белебеевского уезда уже определились, какой у них официальный родной язык – татарский. Слышите хоть какой-то намек на северо-западный диалект башкирского языка? А нет этого намека, и его не может быть. Или вот, например, документ из сборника, который называется так: «Где хлеб не реквизирует». Из документа номер 156, дополняемого в этом отношении данные посланием в Москву, содержащим в себе обвинение башкирского правительства в посулах свободного рынка за вхождение в автономную республику, написанное 2 января 1920 года. Возвращаясь из уезда, работники продовольствия докладывали о сильном распространении агитации представителя Башреспублики о свободной торговле, отрицание хлебной монополии, реквизиции скота. Башреспублика предлагает, настраивая население Белебеевского уезда, присоединиться до 29 декабря до съезда Советов Башреспублики. Имеются документальные данные. Настоящее явление начало сильно отражаться на заготовке продовольствия в уезде. Примите энергичные меры и решительные против такого явления со стороны представителя Башреспублики. Как видите, руководство самого Белебея было крайне недовольно агитацией сторонников Башкортостана. Мол, вступайте в состав Башкортостана. Руководители Белебея отписывались самому Сталину, чтобы тот
хоть как-нибудь приструнил этих башкортостанских пропагандистов. Есть также документ, в котором отразилось очень неприязанное, очень настороженное отношение жителей деревни Мияки-Тамаково Белебейского уезда к пропаганде башкортостанцев. Об этом нам сообщает документ, акт с изложением заявления жителей деревни Мияки-Тамаково Белебейского уезда об агитации среди демских башкир за присоединение к Башкортостану, написанное 2 января 1920 года. Опять же, все происходит еще до составления декрета об образовании Татарстана, где упоминается необходимость учесть волеизъявление татар Бирского Белебейского уезда. 1920 года, января 2 дня, ко мне, как председателю Белебейского уездного исполкома, в 9 часов утра явился гражданин деревни Мияки-Тамаковой, Каниямаковской волости Белебейского уезда Уфимской губернии, Абдулла Каримович Уразлин, который заявил, что в селениях по реке Деме разъезжают агитаторы Башкортостана, которые агитируют население Белебейского уезда о том, чтобы оно выражало свое согласие о присоединении их деревень в территорию Башкирии, обещая населению различные льготы в житейском быту. Как-то, что в Башкортостане будет свободная торговля, монополии хлеба и реквизиции скота не будет, как это практикуется в Советской Республике России. Точно так же и население деревни Мияки-Тамаково, около половины всего населения, вынесло постановление о желании присоединиться в Башкирию, и это постановление отправили бывшему мулле Бахтияру. Остальная половина населения деревни Мияки-Тамаково, которая не изъявляла свое согласие присоединиться в Башкирию, в настоящее время находится в недоумении и не знает, что делать. Так что образование Татарстана в нынешних границах, не вхождение Бирского, Белебейского уезда в состав Татарстана, отсутствие вообще хоть каких-то перспектив войти в состав проекта Татарской Республики, Уфы, Уфимского и Стерлитамакского уезда, ликвидация Уфимской губернии, все это стало настоящей болью и переживанием татарского народа на заре советской власти в начале 20 века. Эту трагедию, например, очень остро переживал татарский писатель и поэт Гали Рахим. Он родился в 1892 году в Казани в семье купца. То есть это не поэт и не писатель из Уфимской губернии, это человек из Казани, он казанский татарин. Однако боль от разделения татар, трагедию от того, что проложили границу по реке Ик между Татарстаном и Башкортостаном, казанский татарин-поэт Гали Рахим пережил очень глубоко и остро. В 1921 году, когда надежда на вхождение в состав Татарстана хотя бы Бирского, Белебейского уездов рухнула, Гали Рахим написал повесть «Идель». «Мына ул біздің ұлық анабыз, менің аяқ астымда, сен біздің туған иделебіз, өз иделебіз идің лабаса. Ник өзіңнің балаларыңны ташладың, ник бізні әллә кімнәр сенің шәфқатлі ярларыңнан сірділер. Ятлар сенің үги уларың хәзір сені анабыз Идель деп атыйлар. Қайшанға шақлы шуңа риза болып тұрарсың сен. Шынлықта сен біздің анабыз едің. Неше 100 еллар бізні өз құшағында тәрбиеләнген едің. Тақдир қаққанға қарап, не үшін сен дә бізні қағасың инді, Идель. Как видите, в понимании начала 20 века река Идель, как называли часть реки Волги, приток Камы, реку Белая, были сердцем татарского народа. Быть может, Идель даже больше является сердцем татарского мира, чем, например, Казань. Сақ болыңыз, сау болыңыз.